Да неудобно, не бей тогда. Один, шире. Да, ох, хорошо. Куда этот удар селен? Кирилл, одни ошибки. Кирилл, уже, Дима, уже. Да перебьет он вас. Почему Селин опять дырка? Вот пас играем, верни. Есть. Под него. Кирилл, останься с ним на уровне. Дима, Чизок, уйди. Зачем ты Калаерову игрока еще? А, где, Дима? Куда убежал? Да внимательнее надо быть. Дима, линию смотри, линию. Линию? Конечно, иди вперед. Да. Другую, Кирилл, лучше шире. Шире, Дима. Один. Пошире, Миша. Кирилл, Чизок. Иди. Дима, я знаю. И угловой привезли. Задел, что ли?
Кати. Силин одни ауты собрал. Даня, ну иди под него, Данил. Кирилл, иди сюда. Иди вот. Смотри его смотри. Дима, куда? Дима, быстрее. Штрафной за игрой. Калаер. Свисток уже 5 минут назад. Ну что ходить вот так? Иди к вратарю Калаеров тогда, если Бочкарев ушел. Ходим, сопли, жуем. Кирилл, туда. Так, ворота ни разу не попали. Надо было Чузёва отдать. Да быстрее, Дима! Кирилл, иди сюда. С Мишей в нападении вдвоем. Вдвоем. Да, один, опускайся. Через дом, ладно. Покатайте. Вот один. Другой, Кирилл, шире. Через дом. Один, расстрел. Шире через защитника. Кати. Иди. Пойдем. Дима, один останется. Ты
там не скинул Копелев, вот здесь в угловой выбил. Подожди, аут был, не угловой. Сам. Другую. Даня, не выйди вправо. Не шутит. Дима, сюда. Илья. Ну ладно. Стоп. Кирилл, играйте шире. И почему тебе Дима дает мяч, ты сразу влево с амортизацией ходить в сторону. Чем ты хочешь сказать? Твой, Даня. Ули! Прострел! Блин. Хорошо это было. Ну вот прострел, сделал сразу. Откуда? Опа! А куда? Бери мяч, Данил. Ты быстрее. Сзади. Иди к нему. Так где? Шире. Расстрел, Даня. Другую. Поем и так. Сам. Бей. Второй надо забить, второй. А потому что, автогол, потому что правильно все делали. Все правильно. Внимательно,
Надай, Пак! Нагоняй! Вали! Вали, дай такой! Один! Набирай! Сию, разбирайте право-лево! В обороне Гоша, открывайся! Гоша, открывайся! Один! Идем, смотри, Даня, идем. Бобровка, Миша, Бобровка. Обводи его, обводи. Ну сейчас не надо будет, сейчас подай туда. Ой, бля. Один, стен. Давай. Сейчас, Санек, зачем это? Подай туда, не строить. Окатни, не шути. Окатни, Даня. Один, Данил, на ногу мне. Ну началось, блядь. Сразу на ногу. Копелек должен. Пуля, как-то, я не знаю, непонятно. Майор тоже непонятно. Кто играет, кто не играет. Вы не дотягивайте раньше, отдай. Майор, сейчас отдай раньше. Корпус так, лезь, Даня, лезь. О! Данил, Даня. Влад, не сюда. Коля, перед вратарем. Дай, Кобелев, уйди шире. Куда? Да, Данил, уйди туда, под удар. Да что делом-то, Кобелев один не видим, что ли? Вообще не видим. Кобелеву отдай, он один перед воротами. Майор, сейчас кати быстрее, разыгрывай. Бей. Что за удар-то? Куда в перекладину-то бить? Куда в перекладину-то бить? Забрал, нет. А быстрее, Дима. Один, Миша, один. Пас. Один. Тимур, давай. Сам, Тима, иди, обыгрывай. В ту сторону пошел и... Что случилось? Другую, Коля. Елки-палки, ну, Коля. Видимо, сейчас нарушение в отборе вообще нет. Данил,
Плужникову подскажи сейчас в другую сторону. Если от ворот он пошел за мячом. А? Яш, вот. Перехват. Не бросай, помочь ему. Да быстрее, Дима, вот один. Один. Дима, ну это есть игра. Корпус ставь. Да не как ты там с одной надо было разыгрывать. Иди вперед, Миша, дальние все. Иди, Данил, бей. Влад, сюда иди. Коля, да уведи от майора. Ходи майору, вон бей. Влад, бить будешь сейчас. Я в хамаке майору ходи. Вот сюда иди, вот туда. Майору отдай. Майору, давай делай. Один, бей. Два удара защитника. Ты не пугал людей. Кирилл, ты отошел, не? Один. Дима. Один. Женя, быстрее. Вот все, мы.